Итак, дорогие зрители моего канала, сварили мы борщ гетманский по рецепту 18 века. Вот сейчас будем пробовать, дегустировать борщ на вкус. Я добавил побольше сметанки, сделал бутербродик со смальцем, смалец с чесноком и зеленью. Конечно же, налил рюмочку, какой же борщ без рюмочки, домашней горилочки хорошей. Попробуем. Очень вкусно. Борщ аж сладенький. Да, друзья, борщ очень вкусный. Значит, немного о вкусе борща. Вот спросите вы меня, похож ли он на борщ, ну, на классический, да? Однозначно он похож на борщ. То есть, если с закрытыми глазами я бы продегустировал такое блюдо, я бы однозначно сказал, что это борщ, не какой-то там суп. Но если он, отличается ли он, спросите вы, от обычного борща, и скажу вам, что да, он отличается. Этот борщ имеет более насыщенный, такой яркий вкус, наваристый, мясной, потому что варился на грудинке. Долго я варил бульон на медленном огне. Он получился насыщенный. Плюс вот в конце заправлялась еще заправка из баклажана. Вот эти баклажаны тоже дали какую-то определенную нотку во вкусе. Такую своеобразную. Четко они не выражены. То есть не скажешь, там явно слышно баклажаны. Но какую-то изюминку этому борщу они однозначно дали. И борщ, несмотря на то, что я не добавлял сюда ни грамма сахара, он получился такой достаточно
сладковатый по привкусу, мне такой в принципе нравится. Плюс за счет сметаны, то есть сладенький, такой насыщенный, очень-очень вкусный. Ну так передать, конечно, сложно всю вкусовую гамму. Да, по цвету он не такой, конечно, красный, как борщ с томатной пастой или с томатным пюре. Но тем не менее он все равно красный. Ну, по вкусу я вам скажу, что недостатка помидоров в борще не чувствуется. Свекла, буряк, он сыграл свою роль. И поэтому все получилось на 5 с плюсом. Итак, друзья мои, сегодня мы с вами сварили старинный украинский рецепт борща, который называется борщ гетманский. Я варил этот борщ, старался его сделать так, как вы его готовили в 18 веке. Не использовал никаких терок, нарезку делал чисто ножом, резал мелкой соломочкой, резал кубиком овощи, коренья, и получили вот такой борщ. Обязательно попробуйте, приготовьте, это не так сложно. Уверен, что вам этот борщ понравится. Подписывайтесь на наш канал, смотрите, следите за нашими новыми видео. А я буду стараться в свою очередь радовать вас новыми забытыми рецептами. Все, до скорой встречи, всем пока.